Всем привет, вам канал Мила. Сегодня я расскажу вам о книгах, которые я прочитала от Дейзи Медоуз. Вот эту вот книгу «Щенок Эвель» Жасминовой. Сюрприз я еще не прочитал, но я сниму на его обзор. А сегодня у нас обзор на книги «Крольчонок Амелия» или «Колокольчик-невидимка» и «Крольчонок Люси» или «Волшебная встреча». Начнем с «Крольчонка Люси» или «Волшебной встречи». Это у нас первая книга в серии. Вот. Коллекция тут от первой до последней. «Крольчонок Люси» или «Волшебная встреча». Первая книга. Здесь написано «Лес дружбы». Черно-белые картинки, достаточно, крупный шрифт. Тоненькая книжечка. Здесь нарисованы книги принцессы Пони. Присоединяйтесь. Главы. Советы от Лили и Джесс по уходу за животными. Оглавление сейчас я вам покажу. Вот. Почему ты у меня вечно падаешь? Вот веселая головоломка, оглавление. Тут 8 глав. И тут 117 страниц. Приключения Лили и Джесс продолжаются. Книга «Мышонок Молли» или «Ярмарка чудес». 117 страничек. Давайте я вам прочитаю, о чем эта книга. Первый, кого встретили Лили и Джесс, оказалась Люси Длинноус, любопытный крольчонок. Но внезапно, прямо на глазах у девочек, Люси похитили злые тролли. Что за сделать? Лили и Джесс? Джесс и Лили пускаются в погоню. На троллей и след простых. Помочь подружкам может только мудрый филин. Здесь вот такие книжечки. Вот такая книжка. Вот так оформлена книга Дейзи Медоуз. Ну что, я пока убираю книгу «Крольчонок Люси» или «Волшебная встреча». И теперь «Котенок Амелия» или «Колокольчик-невидимка». Дейзи Медоуз. Здесь вот так же все нарисовано, только здесь есть две книги. И нарисовано «Котенок Амелия» и «Колокольчик-невидимка». Это 2020. Это тоже 2020 год. Особая благодарность. Карта леса. Дружба я забыла показать. В прошлой книге она другая. С волшебным таинственным лабиринтом. Секунду. Неудобно просто. Вот. Здесь есть таинственный лабиринт, а здесь нету этого лабиринта. Тут у нас 3 истории. Написано: стишок. Крейси, умей тайны, а ну-ка поклянись. Есть заповедный лес, где скачет рыжий лис. Сквозь деревни дуб ведет тропа. За мной туда скорей. Там волшебство, там чудеса, мир сказочный зверей. С любовью, Голди. История первая. Левин и Зев. Главы. Почему у меня так телефон падает? Вот. Похищение Голди. Оглавление. Глава первая.
Львиный Зев, глава история 2, похищение Голди, и история 3, обжорень. Тут 6, 5 и 5. 16 глав. Тут, как и в прошлой книге, есть вот такие вот книжки, коллекция. Но тут не вся коллекция. Давайте я прочитаю, о чем книга. Лили и Джесс пришли в лес дружбы, чтобы отпраздновать день рождения Голди. Но злая ведьма Гризельда похитила именинницу. Девочки вместе с котенком Амелией тут же бросились на поиски. И в этом им очень помог колокольчик-невидимка. Вот так оформлена книжка. По сравнению с этой, она в 2 раза толще. Да, она котенок Амелия толще, чем крольчонок Люси. Особенно щенка Эви. О нем я расскажу в следующем видео, когда я ее прочитаю. Ну, в общем, вот. Книжки. Очень красивые. На каждой книге изображен главный герой. Здесь крольчонок Люси, только здесь фиолетовый бантик, а в книге он красный. А здесь котенок Амелия. Это длинноус, а это белолапка, вроде бы так. А это животное. Ну что? Книгу эту я покупала в Эдвисе за, я скажу, 224 вроде были рубля. Щенка Эви я сразу решила сказать. Ну нет. Котенка Амелия я покупала в ленте. И по карте она там стоила 299. А просто так 1014. Мне очень понравились книги. Я их прочитала за 2. Они мне читаются час, 1,5, 2, 2,5, 3. Вот в таком примерно времени. Кстати, в котенке Амелии 152 страницы. Кстати, давайте посмотрим, что у нас там за Нет, не оглавление, а коллекция. Если она есть. О, вот еще какая-то. Ever After High. Примерно так. Книги написаны. А здесь коллекции нету. Ну ладно, всем пока. Вы были на канале Милан. И это были книги «Котенок Амелия» или «Колокольчик-невидимка», «Крольчонок Люси» или «Волшебная встреча», обзор книг «Лес дружбы» Дейзи Медоуз. Всем пока!